Здравствуйте, меня зовут Алиса Кузьмина. Я студентка группы 2 ГИД-4 кафедры журналистики Высшей школы печати и медиатехнологий Санкт-Петербургского государственного университета промышленных технологий и дизайна. В рамках дисциплины истории отечественной журналистики сегодня мы поговорим о журнале «Костер». Это детский журнал, который издается с 1936 года. Его главным редактором был Самуил Яковлевич Маршак. Сейчас мы находимся на Санкт-Петербургском международном книжном салоне. Именно здесь сегодня мы можем посмотреть на журнал «Костер», потому что он представлен на выставке. А также сейчас мы с вами пообщаемся с главным редактором журнала «Костер» Николаем Борисовичем Харлампиевым. Ну что, давайте пойдем? Основа и фундамент, который заложил еще Маршак. Он говорил о том, что журнал детский – это литературная лаборатория, что только тот журнал может называться детским, который поддерживает в ребенке присущую ему радость жизни. Вот всему этому мы стараемся соответствовать, хранить традиции. То, что мы продолжаем гореть, это, конечно, заслуга наших потрясающих авторов, художников, журналистов, которые, несмотря ни на что, несмотря на символические гонорары, несмотря на все трудности, остаются с нами. «Костер» – это прежде всего традиция. К нам приходят молодые, талантливые писатели, художники. Вот эта традиция. Маршак очень любил привлекать новых людей, очень любил бывалых людей, любил придумывать что-то. Вообще говорили, что он такая литературная солнечная система. Он все, что его волновало, казалось интересным. Журналист и писатель, он должен уметь удивляться и стараться, и обладать вот этим качеством любознательности и желанием непреодолимым поделиться этим. Мы чувствуем, что мы востребованы, что мы нужны, что для детей, как минимум, чрезвычайно важен бумажный формат, реальный журнал, пошуршать страницами, почувствовать аромат этого явления. Вот. Ну и потом вот это явление культуры, подписное издательство, подписное издание, когда ты подписался и потом в почтовый ящик, ты специально для тебя приходит номер. Конечно, была публицистика, причем публицистика, я бы так сказал, она была и острой, и пронзительной, и хлесткой, и в то же время она была разумной. Мы всегда, начиная с Маршака, учитывали, что ребенок, конечно, будущий взрослый, но щадить психику ребенка, беречь его душевное здоровье, не переходить на какие-то материалы и темы. О любых темах можно говорить, вопрос в том, как это делать. Но все-таки вот политика, или редакционная, она всегда была такой. Материалы были взвешенными, мы верим в то, что мы делаем. У нас есть читатели, у нас есть авторы, художники, в общем, все живое. Вот, наверное, я бы назвал Крестинского, кстати, прекрасный поэт, прекрасный литератор, писатель, Феликс Нафтульев и Валентин Верховский. Школа публицистики и журналистики в «Костре» всегда была очень сильной. Очень здорово, что по сей день существует такой яркий и наполненный различными рубриками детский журнал.
С вами была Алиса Кузьмина, специально для YouTube-канала Евгений Цуканов.